Кашель – это импульс нашего тела, вызванный необходимостью очистить горло и дыхательные пути. Однако, когда кашель является стойким, это может быть вызвано какой-то болезнью или расстройством. Когда кашель является острым или хроническим, это может быть вызвано различными респираторными или легочными болезнями, такими как бронхиальная астма, бронхит, иногда избыток кашля вызывает усталость и раздражение. Существует много природных средств для его успокоения и даже предотвращения. Такие болезни, как бронхиальная астма, бронхит, аллергия, курение сигарет вызывает кашель, и мы хотим предоставить вам домашнее средство, которое поможет вам бороться с кашлем. Для приготовления средства вам понадобится 500 грамм красного лука, 500 грамм коричневого сахара, 2 средних лимона, половина литра фильтрованной воды, 7 столовых ложек натурального меда. Как приготовить? Нагрейте сахар на среднем огне в большой сковороде, пока он не станет золотистым, постоянно помешивая. Лук нужно нарезать ломтиками, положить его в кастрюлю, проварить около 2 минут и добавить растопленный сахар. Добавьте воду и кипятите до тех пор, пока вода не уменьшится до 1/3 от изначального объема. Снимите с огня. Когда остынет, добавьте сок лимона вместе с медом и хорошо перемешайте. Очень важно дать ему настояться в течение дня, а затем перелейте в стеклянную баночку с крышкой и уберите в холодильник, чтобы сохранить его как можно дольше. И помните, что этот сироп без искусственных консервантов, поэтому его нужно хранить более тщательно. Преимущество этого средства заключается в его основном продукте – это в красном луке, поскольку он обеспечивает организм витамином С, калием, кальцием, цинком, фосфором, антиоксидантами, антоцианами и кверцетином, которые приносят много пользы для нашего здоровья в целом. Чтобы начать использовать это домашнее средство и бороться с кашлем, важно, чтобы вы потребляли 2 столовые ложки. Одну перед каждым приемом пищи, а другую, когда вы закончите трапезу. Это средство может быть использовано до тех пор, пока вы не почувствуете улучшения. Это натуральное средство можно принимать даже детям, только чтобы порции были меньше. Им достаточно 1 чайной ложки до и после каждого приема пищи. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.